Добрый день, меня зовут Маркин Иван, и я член Детской академии русской культуры. И сегодня я вам расскажу, как правильно разводить костер на Дья. Для этого нам понадобится 3 бревна, 4 полена, сухая хвоя и береста. Первым делом мы берем 2 полена и выкладываем их параллельно друг другу. Затем кладем на них 2 бревна, чтобы между ними образовалась небольшая щель, чтобы положить в нее бересту. Затем кладем хвою. Далее на бревна кладем оставшиеся 2 полена. Затем кладем оставшиеся последние бревна. И осталось только поджечь. Поджигаем в нескольких местах. В общем-то все. Адья готова. Она может гореть до 5 часов. Приходите в академию, вы тут можете узнать много нового и интересного. До свидания.